Как только он выпивал вино, у него появлялись идеи, и он бежал к столу, чтобы записать несколько строк. После произнесенного заклинания ученый превратился в кисть. Когда человек попытался положить кисть в бамбуковую трубку, кисть защитилась и улетела. Человек сдался, не зная, когда он снова увидит эту кисть. Перенесемся в настоящее время, где главный герой — студент университета Джунся. Ему пришлось пойти на скучный урок по государственному языку только потому, что накануне вечером он не смог найти другой урок из-за медленной скорости интернета в школе. Ему было скучно, он крутил ручку и не слушал лекцию учителя, поэтому его вызвали, чтобы он ответил на вопрос. Он дал бессмысленный ответ, из-за чего другой студент встал и ответил вместо него. Затем этот студент подтолкнул Джунсю к учителю, чтобы тот извинился за то, что не слушал лекцию, и дал неправильный ответ, который оскорблял литературу и поэзию. Когда Джунсю толкнули к столу, он сопротивлялся и опрокинул чашку с кофе учителя и ручку. Он успел поймать чашку, но случайно наступил на ручку и сломал ее. Эта кисть была самой ценной вещью учителя, поэтому другой ученик обвинил Джун Сюаня в том, что он испортил ее. Учитель и второй ученик отвели Джун Сюаня в сторону. Изначально Джун Сюань выбрал этот класс, чтобы улучшить свои оценки. Но теперь все пошло не так. Учитель был скучным и постоянно задавал вопросы. Хуже всего было то, что в классе был Джен Хэ, которого Джан Сяо презирал за его привычку унижать других. Джан Сяо решил поговорить с этим учеником после уроков. Джан Сяо отвели к директору. Джен Хэ притворился подхалимом перед учителем, пытаясь избежать ответственности и свалить все на Джан Сяо. Директор тоже был зол на Джан Сяо, потому что учитель китайского языка, который 10 лет не проявлял никакого интереса к преподаванию, снова загорелся желанием учить. Но Джун Сюань сорвал его урок. Учитель строго отчитал Джан Сяо и даже предложил ему больше не изучать этот предмет, исключить его из класса и внести это в его личное дело. Джун Сюань должен был извиниться, чтобы его простили. Однако учитель китайского языка сказал Джун Сюаню, что эта кисть была необычной. Она часто появлялась на антикварных рынках, но не всегда была доступна. Если бы Джун Сюань смог найти похожую кисть, учитель бы его простил. Учитель верил в обучение, а не в наказание, и хотел, чтобы Джун Сюань усвоил много уроков в процессе поиска новой кисти. Тогда у учителя появилась бы новая кисть, а Джун Сюань усвоил бы урок. Джун Сюань мог только неловко посмеяться, чтобы выйти из этой ситуации. После этого Джун Сюаню пришлось посетить больше десятка антикварных рынков, но он так и не смог найти кисть, похожую на ту, что была у учителя. Он подозревал, что учитель специально подшутил над ним, чтобы он потерял и силы, и оценки. Вдруг он увидел на рынке киоск, где продавались кисти для письма. Он сел посмотреть, но не нашел ни одной похожей на те, что были у учителя. Несмотря на настойчивые уговоры продавца, Цзян Ся заметил проходящего мимо Джен Хэ и бросил поиски кистей, чтобы пойти за ним. Продавец продолжал уговаривать Цзян Ся купить кисти, и тот решительно ушел. Он пошел за Джен Хэ в место под названием «Семья Макву». Джен Хэ пришел туда, чтобы попросить знакомого помочь найти редкую кисть, похожую на те, что были у учителя. Цзян Ся понял, что этот неприятный человек пытается выслужиться перед учителем и еще больше унизить его. Посидев немного, Цзян Ся услышал, что они нашли место, где продают кисть, похожую на ту, что была у учителя, и поспешил туда, пока Джен Хэ еще не ушел. Когда Цзян Ся пришел на место, антикварный рынок был почти пуст и тих. Он позвал владельца магазина и встретил красивую, очаровательную девушку, в которую влюбился с первого взгляда. Ему пришлось перевести разговор на покупку кисти, и девушка достала кисть, чтобы он посмотрел. Цзян Ся нашел ее похожей на кисть учителя и сразу же предложил купить. Но девушка отказалась, сказав, что подождет, пока вернется дедушка и назначит цену. Однако пришел мужчина и хотел что-то взять. Девушка решительно отказалась и попросила его уйти. Он схватил коробку с кистью, которую собирался купить Цзян Ся, и бросил ее, заставив Цзян Ся поймать ее, чтобы она не разбилась. Он был настроен решительно и не собирался уходить, пока не получит то, что хотел.
поэтому он стал угрожать, что применит силу, и заставил Чжунсю вмешаться и уладить конфликт. Мужчина не обращал внимания и использовал магию, чтобы разнести весь магазин. Чжунсю пришлось ловить девушку, пока мужчина ходил по магазину и брал то, что хотел. Девушка попросила Чжунсю взять коробку с кисточками и использовать заклинание снега, чтобы атаковать мужчину. Чем больше он сопротивлялся, тем больше снега на него нападало. Оба они показали, что их силы исходили от специальных кисточек. Внезапно кисточка, которую мужчина только что взял, полетела в сторону Чжунсю и пронзила его. Чжунсю внезапно обрел силу и начал блокировать все атаки мужчины. Он даже защищал девушку и нанес удар, который победил мужчину. После этого Чжунсю не понимал, что произошло, и потерял сознание. Когда он очнулся, то обнаружил, что находится на лодке в каком-то небесном царстве. Внезапно появился вихрь и вернул его в реальность. Он был цел и невредим, а на нем вдруг оказался платок. Девушка и ее дедушка вошли и спросили, как он себя чувствует. Старик представился владельцем магазина, а девушку звали Цзэжун. Чжунсю хотел, чтобы старик объяснил, что произошло. Старик предположил, что Чжунсю просто не привык к холодной энергии антиквариата в его магазине и потерял сознание. Но Чжунсю ясно помнил, как девушка и мужчина в костюме сражались с помощью магии и как кисточка пронзила его. Старик подумал, что у Чжунсяня должно быть галлюцинации и что ему приснилась внучка, потому что она ему нравилась. Он все еще держал в руках ее платок. Когда его спросили, зачем он пришел, Чжунсянь описал кисть, но, к сожалению, кто-то по имени Трин уже купил ее раньше. Разочарованный, Чжунсянь решил уйти, а старик и Цзэжун подумали, что это к лучшему. Тогда старик дал Чжунсяню еще более ценную кисть в качестве компенсации за обморок в его лавке. Чжунсянь вернулся в школу, все еще не веря, что все это было просто галлюцинацией. Но он не мог утверждать, что это было на самом деле, потому что, несмотря на то, что его проткнули кистью, он не пострадал. Затем он вспомнил, что эта новая кисть была более ценной, и решил придумать историю о том, как он долго искал кисть, когда встретит учителя, надеясь, что его простят. Позже Чжунсянь встретил Чжунхэ, и они вместе пошли к учителю, чтобы отдать ему кисти. Чжэнхэ отдал учителю именно ту кисть, которую он хотел, сказав, что сам ее нашел, потому что боялся, что учитель будет ждать слишком долго. Что касается Чжанся, Чжэнхэ предположил, что он, должно быть, чему-то научился, даже если не смог принести кисть. Но Чжанся принес еще лучшую кисть. Когда он подарил ее учителю, тот очень удивился. Узнав о качестве кисти, он взял лист бумаги и написал несколько строк. Он начал читать стихи, и Чжанхэ спросил, что делает эту кисть такой хорошей. Учитель задавал им вопросы, постепенно объясняя. Каким-то образом Цзянсянь понял некоторые стихи. Он не понимал, почему его знания в литературе вдруг стали такими глубокими. Учитель сказал, что кисть Цзянся была очень хорошей, и в ней была душа, которую он чувствовал, просто написав несколько иероглифов. Более того, Цзянся изучил много принципов. Поэтому учитель решил, что его недавнее путешествие было не напрасным. Вечером Цзянся пошел в интернет-кафе поиграть в игры и случайно получил сообщение, в котором говорилось, что он не должен растрачивать свой талант. Поразмыслив немного, он вдруг понял, что читает древние иероглифы. Все еще в замешательстве, внезапно появилась группа головорезов с оружием, которые хотели устроить неприятности владельцу интернет-кафе по имени Ян Цин. К несчастью для них, Ян Цин владел боевыми искусствами. Своими умелыми движениями он справился с бандитами. Цзян Ся тоже бросился на помощь, удивив Ян Цина своим благородством. Поскольку Ян Цин однажды одолжил ему деньги на интернет, Цзян Ся почувствовал себя обязанным и захотел подружиться с ним. После недолгой борьбы они были повержены. Как только Цзян Ся оказался в затруднительном положении, из него вырвалась волна силы, и он телепортировался в воздух. Он испугался, потому что не понимал, что происходит. Не сумев ударить Цзян Ся, бандиты переключили внимание на Ян Цина. Цзян Ся тут же появился перед ними и нанес серию ударов каждому из них в лицо. Увидев, что они не могут сопротивляться, они поджали хвосты и убежали. Ян Цин тоже удивился, что его младший брат так хорошо скрывал свои способности. Он сказал, что хочет устроить поединок, когда будет возможность, но Цзян Ся ответил, что немного устал,
и сейчас ему нужно отдохнуть. На этот раз Цзянся был уверен, что это не было галлюцинацией. Внезапно обретенная способность читать древние письмена и возросшая сила заставили его испытать восторг. Он и подумать не мог, что в реальной жизни могут происходить такие фантастические вещи. Он хотел придумать себе имя, но слишком устал, поэтому решил отложить это на потом и поспать. Вдруг Чжан Ся проснулся в незнакомом месте, а рядом с ним старик читал стихи. Когда старик подошел ближе, Чжан Ся резко проснулся. Он выключил устройство и пошел домой, чтобы не рисковать. Он думал, что ему придется вернуться в антикварный магазин, чтобы найти ответы. Вдруг Цзян Ся услышал, как кто-то зовет его по имени. Обернувшись, он увидел позади себя странное чудовище. Он в страхе убежал, но чудовище догнало его и прижало к земле. Цзянся попытался пробудить свою внутреннюю силу, но безуспешно. Когда он уже думал, что это конец, чудовище вдруг покрылось льдом и снегом. Обрадовавшись, что остался жив, он понял, что его спасла никто иная, как Цзэжун. Она спросила его о ручке и разозлилась, когда узнала, что он отдал ее. Цзэжун выплеснула весь свой гнев на чудовище и прикончила его, чем еще больше понравилось Цзянся. Они оба вернулись в антикварный магазин. К тому времени он уже знал о способности людей создавать ручки-марионетки. Дедушка объяснил, что демон, с которым они только что столкнулись, был марионеткой, созданной с помощью волшебной ручки, а ручка, которую он дал Цзянся, была ее врагом. Он отдал ее Цзянся, чтобы защитить его. Но он беспечно отдал ее незнакомцу. Если бы его внучка Цзэжун не появилась вовремя, он мог бы погибнуть. Чжун Сяо быстро возразил, сказав, что они его обманули. Если бы он знал об этом раньше, то не был бы так глуп, чтобы отдать им это. Но старик сказал, что он сделал это, чтобы защитить его. И поскольку он был обычным человеком, он посоветовал Цзинься забыть обо всем и позволить событиям идти своим чередом. Услышав это, Цзинься почувствовал себя оскорбленным. Было ясно, что внучка старика не смогла победить в схватке, и ей пришлось положиться на него, чтобы спасти свою жизнь. Он считал, что если бы он получил эту силу, то должен был бы взять на себя ответственность. Но старик все равно посоветовал ему не торопиться с решением и выслушать его объяснение, прежде чем принимать решение, ведь еще не поздно. История началась с владельца таинственной коллекции ручек. Изначально он был мелким чиновником в древние времена. В то время в мире царил хаос, повсюду шли войны. Видя, как жестоко обращаются с учеными из разных школ и культур, он был убит горем. Чтобы не растрачивать свой талант впустую, этот человек придумал способ сохранять души и совершенствовать ручки, превращая души талантливых людей в ручки-духи, чтобы сохранить их таланты. Ручку духа Цзинься назвали Либи, что означает «король поэзии». Услышав это, он очень обрадовался, ведь это явно означало, что он был мастером среди героев ручек духов. Единственная проблема заключалась в том, что ложь, заключенная в ручке Цзинься, была не полной, а лишь малой частью. Внезапно старик вскочил и напал на кого-то, кто прятался за Цзоней. Этим человеком был мистер Ли, и он пришел сюда, чтобы свести счеты с тем, кто серьезно ранил мужчину в костюме. Зеронг подтвердил, что это был тот самый человек, который пытался убить Джонию. Зеронг хотел броситься на помощь дедушке, но это только подвергло бы его опасности. Джония встала, чтобы защитить дедушку, но он вовремя остановил старика. Мистер Ли утверждал, что ручка, которая была у Цзинься, должна принадлежать его семье, и что он был владельцем коллекции ручек, в которой когда-то было 7 драгоценных ручек. Однако, чтобы получить ручку, Цзинься должен был умереть. В этот момент дедушка оказался в невыгодном положении. Зеронг убеждал Чжунся бежать, чтобы выиграть время. Как только мистер Ли собирался победить дедушку, сила Чжунся снова возросла, и мистер Ли отлетел в сторону. Дедушка посоветовал ему не вмешиваться, потому что он был не равня мистеру Ли. Но как мог Джонгс оставаться равнодушным, когда дело дошло до этого? Неожиданно он был застигнут врасплох грязным трюком мистера Ли, и тот схватил его за шею. Мистер Ли собирался нанести последний удар, но дедушка заслонил его собой, нанеся достаточно урона, чтобы заставить мистера Ли отступить. Но это был всего лишь его аватар.
Впереди еще много опасностей, поэтому дедушка пообещал найти способ забрать ручку у Джунся и вернуть его к мирной жизни. Но за это время он должен научиться контролировать ручку для самозащиты в будущем. Джунся согласился научиться управлять духовной ручкой не только чтобы защитить себя, но и чтобы защитить двух благодетелей, которые спасли ему жизнь. Чтобы дедушка мог спокойно выздороветь, Цзаран вызвалась передать свой опыт Джанся. Молодой человек радостно улыбнулся, когда услышал, что девушка сама вызвалась ухаживать за ним. На следующий день Джан Ся вернулся в школу, удивив всех тем, что теперь его повсюду сопровождала красивая девушка. Ся Жун отвела его в библиотеку и попросила выучить все стихотворения Ли Бая. Увидев серьезное лицо Ся Жун, Джан Ся попытался пошутить, чтобы она улыбнулась. Но он был не очень сообразителен и выглядел довольно неуклюже. Внезапно появился Джен Хэ и начал читать стихи, чтобы посмеяться над Джан Ся. Его саркастические замечания сильно разозлили Джан Ся, но он не мог ничего ответить. Джен Хэ предположил, что Ся Жун была с ним из жалости, и посоветовал ей держаться подальше от Джан Ся. Увидев, что Джан Ся оскорбляют на глазах у всех, Ся Жун больше не могла сдерживаться и начала ругать Джен Хэ, называя его пустым болтуном, и советуя ему снова начать посещать уроки этики, чтобы улучшить свой характер. Джан Ся был счастлив, как щенок, увидев, что Ся Жун снова заступилась за него. Ся Жун взяла его за руку и увела, оставив Джен Хэ в шоке от того, что его унизила красивая девушка. Джан Ся все еще был в оцепенении, глядя на руку, которая только что коснулась Ся Жун. Что касается изучения поэзии, то хотя теперь он мог преобразовывать древние стихи в образы, он все еще не совсем понимал их смысл. Духовные ручки были созданы из душ разных ученых, и их интеллект тоже отличался. Обычно они активно ищут людей с подходящим характером и только в крайнем случае выбирают кого-то настолько же недалекого, как он. Вот почему они не могут полностью раскрыть свои способности. Неожиданно для них их разговор подслушал Джан Хэ, который подумал, что если бы у него был такой талант, то его имя было бы известно повсюду. Попытавшись на время погрузиться в душу поэта, Чжон Ся уже собирался заснуть. Но Цзжун предложила, что лучший способ понять Ли Би – это написать собственную поэму. Но один был талантлив, а другой глуп как пробка. Как он мог понять? Она предложила начать с более простых стихов, но он хотел отдохнуть. Она не стала его заставлять. Он хотел попросить о помощи, но когда за ним придут люди из семьи Цзюгэ, будет уже неважно, хочет он отдохнуть или навсегда остаться под землей. Он хотел попросить о помощи. Но семья Ли была очень влиятельной, и никто не хотел вмешиваться. Джан Ся чувствовал, что его нынешняя ситуация ничем не отличается от игры, за исключением того, что он столкнулся с финальным боссом сразу после того, как попал в деревню новичков. Она объяснила, что способности каждого духовного пера связаны с его талантом, поэтому для успеха нужно использовать способности, чтобы понять прошлое и характер пера. Но что бы ни говорили, Джан Ся просто хотел спать. Увидев, что Джан Ся выглядит измученным, Цзэжун шлепнула его и вложила в его голову больше знаний. Джан Ся, не желая отставать, признался, что тоже немного разбирается в ручке для духов, но это потому, что он хотел больше узнать о Сюн, поэтому он раньше спрашивал учителя о ней. Его усилия были вознаграждены ее улыбкой. Стихи лились рекой. Но книга Сяо Ронг помогла ему выйти из транса. Затем она похвалила владельца ручки для духов и даже сравнила его с тем человеком, что задела Джан Ся, и он спросил, что этот великий человек сделал для общества. Или это было просто его личное желание оставить ручку для духа в себе. Он подумал, что, возможно, именно из-за его слов ручка Ли Бай улетела. Как только он закончил говорить, появился мощный энергетический поток, и из него вылетел олень, что очень обрадовало его, потому что он наконец-то смог связаться с ручкой Ли Бая. Однако это лишь доказывало, что ему нужно больше учиться. В другом месте Чжэн Хэ позвонил своему дяде и попросил его связаться с женщиной по фамилии Кин, так как она казалась очень осведомленной в нужной ему области. Вечером все в общежитии снова почувствовали сильную зависть, когда Джан Ся привел девушку.
Она хотела узнать номер его комнаты, чтобы присматривать за ним, но убийственная аура вокруг была слишком сильной, и ему пришлось отвезти ее в интернет-кафе. Чжан Ся не забыл сказать Янь Цин, что она ему нравится, поэтому Янь Цин посадил их за один столик. Зиола заметила, что она умеет только листать страницы в интернете, и это выглядело немного скучно. Но Сяо Жун с детства занималась только тренировками, поэтому не умела играть. Он решил научить ее играть в игры, и они вместе играли в лол. Однако после одного матча он начал сомневаться, скромничает она или нет. Цзэжун думала, что эта игра даже проще, чем управление духовной ручкой, и, научившись играть у него, потребовала, чтобы он тоже серьезно учился тому, что она знает. Узнав, что чтение стихов поможет ему стать сильнее, Чжун Сяо погрузился в чтение и, наконец, заснул, как обычно. Во сне он снова встретил того странного старика, а когда проснулся, то увидел, что Сюн тоже заснул. Ян Цин подумал, что Сюн не подходит для посещения игровых кафе, и посоветовал Цзинься придумать еще какие-нибудь идеи для свиданий. Сиола поблагодарил своего понимающего брата и подошел к Сюну, чтобы внимательно посмотреть на его спящую фигуру. Он подумал, что ему нужно поскорее закончить курс по управлению духовной ручкой, чтобы суметь защитить себя. Он не хотел, чтобы Сяожун всегда следовала за ним и работала. Поэтому он связался с учителем и попросил вернуть ручку. Но неожиданно оказалось, что Чжэн Хэ опередил его и уже забрал ее. Услышав имя Чжэн, он разозлился и решил пойти и разобраться с ним. В то же время он попросил Ян Цина присмотреть за Сяожун. Ян Цин был в шоке, не понимая, как люди на улице встречаются, что оставляют дочь в интернет-кафе посреди ночи. Чжан Сяо пошел к дому Чжена, дяди, который живет рядом с антикварным рынком. Но было уже темно, и он ничего не видел, поэтому случайно споткнулся лежащего без сознания дядю. Он подумал, что тот мертв, но, к счастью, дядя еще дышал. Он уже собирался вызвать скорую, как вдруг дядя очнулся и прошептал, чтобы ему помогли. Вдруг у Чон Сия в груди что-то кольнуло. Это была ручка-талисман, которая пыталась предупредить его о чем-то. Чжан Сяо решил выключить телефон и пойти проверить, что происходит. Он увидел странную женщину, которая пыталась навредить Чжэну Хе. Она думала, что Чжэн Хе должен быть счастлив, потому что скоро станет ее марионеткой. Чжан Сяо, который стоял снаружи, решил, что у него еще есть время спасти Чжэна Хе. Хотя этот парень всегда его раздражал, он не мог допустить, чтобы главный герой умер и не спасти его. Он понял, что ему нужна помощь Цзэжун, но боялся, что она не успеет. Броситься туда сейчас было бы все равно, что отдать свою жизнь ей. Не зная, что делать, молодой человек вдруг придумал. Он смело встал перед дверью и позвал ее. Он разозлился, когда увидел, что она посмела прикоснуться к члену семьи Цзюэ. Когда она все еще не верила, он тайно использовал магию ручки талисмана, чтобы убедить ее, что он не шутит. Чжан Сяо пригрозил, что мистер Ли очень зол, и последствия, которые она вызовет, будут непредсказуемыми. Но она притворилась невинной, сказав, что Чжэн Хе сам принес ручку, чтобы найти ее, и поскольку она думала, что он ничего не знает, она осмелилась прикоснуться к Шэн Хе. Увидев, что она попалась в ловушку, Чжан Сяо торжествующе улыбнулся. Она испугалась, поклонилась и стала умолять о пощаде, готовая служить семье Чжугэ всю жизнь. Он подумал, что никто не осмелится обидеть семью Чжугэ. Чжун Сяо потребовала, чтобы она выдала Чжэн Хэ и сотрудничала с ними, тогда он мог бы хорошо отзываться о ней перед мистером Ли. Но эти слова выдали тебя. Он попытался убежать, но не смог вырваться из цепей, которые она призвала. Он не мог сбежать, потому что цепи поглощали твою энергию. Она сказала, что мистер Ли не был боссом, и ей придется наказать его за ложь. Теперь Чжан Сяо понял, что недооценил эту женщину. Ее цепи обладали способностью воздействовать на 5 чувств и управлять нервами человека, поэтому она постоянно заставляла Цзян Сяо испытывать боль и онемение. После пыток она решила покончить с его жалкой жизнью и задушила его последней цепью, обернутой вокруг шеи. Когда Цзян Сяо уже почти потерял сознание, он вспомнил стихотворение, которое прочитал во сне.
Он начал читать это стихотворение, и внезапно возникла ударная волна, которая отбросила ее. Затем он прочитал ей другое стихотворение, и фиолетовый дым окутал ее цепи. Она попыталась контратаковать, но это было почти безнадежно. Наконец он создал огромную волну, чтобы утопить ее, но она исчезла, оставив только коробку для ручек, которую принес Джен Хэ. Чжэн Хэ тоже освободился. В интернет-кафе Сюн потребовал, чтобы Янь Цин рассказал, где находится Чжан Сяо. Но брат действительно не знал, где был его младший брат. Как только они упомянули его, он вернулся с Чжэн Хэ. Чжан Сян рассказал, что когда Чжэн Хэ вернулся, он не заметил, что уронил коробку с ручкой, которую только что поднял. Чжэн Хэ выглядел как живой труп. Услышав рассказ Чжан Сяна, Цзеран проверила и обнаружила, что только мозг Чжэн Хэ не слишком сильно пострадал. Она могла лишь замедлить процесс трансформации, но больше ничего сделать не могла. В этот момент вбежал отец Чжэн Хэ и приказал своим подчиненным отвезти Чжэн Хэ в больницу. Он поблагодарил Цзян Сяна за спасение сына и дал ему немного денег, прежде чем уйти. Цзеран была очень горда за Цзян Сяна, который смог найти общий язык с духовной ручкой. Однако она предупредила его, чтобы он был осторожен при выборе ладони, чтобы не вызвать нестабильное дыхание. Он вдруг вспомнил, что та женщина уронила, и пошел искать. Но Янь Цин случайно нашел и открыл ее, из-за чего духовная ручка попала в него. Когда Янь Цин очнулся, он сразу же спросил Цзян Сяна, был ли он из Лиги Справедливости или супергероем. Он подумал, что они должно быть из какой-то таинственной организации, и у каждого есть загадочные способности. Цзян Сян подумал, что ему нужно знать только то, что они на стороне добра. Затем они придумали план, как защитить Чжэн Хэ, потому что за ним, возможно, охотились. Цзеран хотела объяснить, но решила, что сейчас важнее спасти людей. Затем они пошли в больницу навестить Чжэн Хэ. Цзеран кратко рассказала Янь Цину о духовной ручке. Внезапно Янь Цин почувствовал, что кровь окружающих его людей начала стимулировать его. Его пальцы засветились, и он не знал, нормально это или нет. Они все еще не знали, какими силами обладает эта ручка, поэтому пока ограничили ее использование. Внезапно больницу окутало облако. Сюн сразу поняла, что это та самая пятицветная ручка, способная вызывать галлюцинации. Она не успела их предупредить, как двое других уже попали под действие заклинания. Сяожун попыталась крикнуть им, чтобы они закрыли глаза, но ее саму схватили и погрузили в самые страшные галлюцинации в ее жизни. К счастью, Джонни удалось сбежать и помочь Сяожун очнуться. Сяожун создает щит, чтобы блокировать все странные огни. Сюн объясняет значение каждого цвета. Щит разрушен, поэтому она постоянно создает лед, чтобы удержаться. Ян Цин пытается использовать свою внутреннюю силу, чтобы высвободить свои способности, но это не помогает. Чжан Ся снова попадает под действие заклинания и испытывает галлюцинации, начинает волноваться от страха, и Ян Цину приходится сбить Чжан Ся с ног, чтобы вывести его из галлюцинации. Сюн знает, что враг из семьи Чжу и, скорее всего, нацелился на Чжан Ся. Она укрепляет ледяную стену, но враг призывает группу призраков и пробивает стену. Чжан Ся просит Ян Цина прочитать стихотворение Ли Бая, чтобы помочь ему вспомнить, но его брат вообще не помнит таких вещей. Он видит, как Сюн попадает под красный свет, подбегает, чтобы защитить ее и помочь ей выбраться из галлюцинации, но случайно создает брешь, через которую призрак пробирается внутрь. Чжан Ся отбрасывает в сторону Ян Цин. Светящаяся рука Ян Цина случайно касается его, мгновенно исцеляя рану на теле Чжан Ся. В панике он также нечаянно исцеляет все раны Сюн. Но каждый раз, когда он использует эту силу, один палец перестает светиться. Зная, что Ян Цин обладает целительскими способностями, Цзян Сяо становится намного увереннее. Он бросается в туман, принимает удары и исцеляет себя, чтобы найти того, кто скрывается за этой дымовой завесой. После одного удара враг сдается, но Ян Цин не собирается так просто его отпускать. Толстяк пользуется моментом и снова нападает, но Ян Цин легко отбрасывает его. Цзян Сяо требует, чтобы толстяк сдался, но тот хватает Ян Цина за руку. Неожиданно Ян Цин использует свои способности, чтобы отравить его, и толстяк отступает. Затем он убегает, и никто из троих не пытается его догнать.
Чжан Сяо гордится тем, что сыграл роль героя, спасающего красавицу, но Сяожун просит его в следующий раз оставить ее в покое. Вернувшись в клинику, Чжан Сяо видит там своего учителя. Он чувствует себя виноватым за то, что невольно довел Чжэн Хэ до такого состояния. Учитель рассказывает, что ручка была сделана семьей Чжугэ, и рассказывает о ее прошлом. Затем он уходит, и Чжунся просит Ян Цина присмотреть за Чжэн Хэ, пока он провожает учителя. Ян Цин хочет использовать свои способности, чтобы исцелить Чжэн Хэ, но его силы все еще ограничены. Затем Цзян Сяо идет искать Сюн, но случайно слышит, как она разговаривает с кем-то, и сообщает, что Чжан Сяо попался на удочку, и его действительно легко обмануть. Цзян Сяо тут же набрасывается на нее, но она спокойно заявляет, что нет причин оставаться с таким идиотом, как он, без цели. Дедушка Зиронга с самого начала планировал использовать Джонся, чтобы завоевать его доверие, а затем использовать его как приманку. После этого случая Джонся очень зол на семью Зиронга. Он молча винит себя за то, что был слишком доверчивым и поверил словам женщины. Неожиданно к нему подходит та самая женщина. Это мисс Кин, и он думает, что она пришла за Чон Хи, но она хочет найти его, чтобы вернуть ручку, которую уронила. Он говорит ей, чтобы она спросила об этом у мистера Ли. Она знает, что Джонни родственница семьи Си Ронг, но он больше не хочет иметь ничего общего с этими двумя, дедушкой и внучкой. Мисс Кин рада, что он один, и предлагает ему вместе найти 7 духовных ручек. Но она достаточно жестока, чтобы напомнить ему о недавнем предательстве Чжан Ся и посмеяться над ним. Затем она предлагает вылечить Чжэн Хэ, если Чжан Ся согласится работать на нее. Он не знает, что она задумала, но она считает, что он не может просто смотреть, как кто-то умирает, и ничего не делать. Чжан Ся устал доверять женщинам, поэтому он соглашается помочь, если она сначала вылечит Чжэн Хэ. Мисс Кин ведет Чжан Ся за инструментом, чтобы спасти Чжэн Хэ. Чжан Ся хочет, чтобы она вылечила Чжэн Хэ, а потом он решит, помогать ей или нет. Она ведет его к машине и начинает рыться в своих вещах. Затем она достает чернильный камень и просит его подержать его. Она достает электрошокер и бьет Чжан Ся током, отчего тот падает. Поняв, что его обманули, он уже ничего не может сделать, потому что она его похитила. В это время в больницу приходит Сюн. Ян Цин все еще в больнице и удивляется, куда все пропали. Неожиданно он снова встречает Сюн. Чжан Сяо просыпается связанным, а его духовная ручка тоже запечатана. Он пытается позвонить Янь Циню, но мисс Кин быстро появляется и вытаскивает его из багажника. Она бросает его на землю и говорит, что привезла его в храм, чтобы убить. Мисс Кин хочет забрать его духовную ручку, но внезапно ее атаки блокируются таинственной бусиной. Появляется монах и говорит, что они знают, что мисс Кин доставляет неприятности, поэтому он приказал монаху Дхармы прийти и разобраться с ней. У этого молодого человека очень высокие навыки боевых искусств, и мисс Кин с ним не сравнится. Во время боя мисс Кин развязывает Чжан Сяо и обещает не причинять ему вреда, если он согласится помочь ей. Но он устал от того, что его обманывают, поэтому решает поддержать монаха Дхармы. Однако, прежде чем прикончить ее, молодой человек останавливается и позволяет мисс Кин защищаться. Но монах говорит, что он не должен быть снисходительным к таким людям, как мисс Кин. Он продолжает атаковать, но она использует Джонию как щит и накладывает заклинание на его руку, прежде чем сбежать. Монах использует одну из своих бусин, чтобы снять заклинание с молодого человека. Затем он представляется как Питер, а молодого человека зовут Сью. Он знает, что у Чжан Сяо ручка либо. Чжан Сяо готовится противостоять им, но Питер объясняет, что они не собираются причинять ему вред. Конечно, он не хочет в это верить. Однако монах сразу же нейтрализует его силу, прервав чтение стихов. Он просто хочет побольше узнать о способностях Чжан Ся и обсудить с ним кое-какие вопросы, в частности о том, как его ручка скоро станет частью открытия гробницы династии Сун. Монах рассказывает, что у семьи Цзэжун проблемы с наследством. Уже долгое время они предают друг друга и устраивают много драк. Все началось с дедушки Цзэжун, но потом он исчез.
Вдруг появляется кто-то еще, и Чжу приходится разбираться с этим. Оказывается, это брат Янь Цин. Благодаря тому, что Цзян Ся позвонил раньше, его брат услышал обо всем и поспешил сюда. Затем Питер рассказывает Янь Цину об истории ручки, которую он держит. Вдруг они замечают, что кто-то еще идет сюда. Питер использует магию, чтобы помочь группе спрятаться. Это тот самый человек, который раньше напал на магазин Сяожун. Он привел кого-то сюда, чтобы воспользоваться энергией инь в этом месте и легко убить и украсть ручку. Но как только он собирается действовать, появляется группа Джун Ся, чтобы остановить его. Он удивлен, что снова встретил того, кто разрушил его планы прямо здесь. Он рад, что может забрать сразу 2 из 7 лучших духовных ручек. Цзян Ся пытается использовать магию, чтобы справиться с ним, но у него не получается, поэтому Чжу приходится выйти и сразиться. Питер знает, что его уровень недостаточно высок, и он отвлекается, поэтому ему трудно использовать магию. Другой парень использует магию, чтобы сражаться с тобой, и Питеру приходится выйти и блокировать его атаку. Джун Ся тоже удивлен, узнав, что у них обоих нет духовных ручек, но они находятся на таком высоком уровне. Чжу продолжает атаковать, а когда враг использует магию, он отступает за барьер Питера. Другой парень немного раздражен такой тактикой, поэтому он использует очень мощный прием, чтобы пробить барьер и отбросить Питера назад. Ян Цин все еще не может использовать исцеление, поэтому Петру приходится достать все свои бусины, чтобы создать щит. Несмотря на это, член семьи Чжугэ все равно пробивает защиту и не дает никому сбежать. Чжугэ приходится выбежать вперед, чтобы заблокировать атаку, и он падает. Джан Ся пойман, Ян Цин бросается вперед, но его отбрасывает в сторону другой парень. Затем он загоняет Цзян Ся в угол и приближается с ножом. Человек, которого он привел, пытается позвать на помощь, но его первым пронзают ножом, а затем Цзян Ся. В этот момент Ян Цин видит, что один палец у него восстановился. Он хочет использовать его, чтобы справиться с членом семьи Чжугэ, но решает сначала спасти человека. Член семьи Чжугэ быстро забирает ручку у другого парня. Ян Цин пытается подбежать и оттолкнуть его, чтобы исцелить Цзян Ся. Но Цзян Ся отбрасывает в сторону, а Ян Цин хватают за голову. Ян Цин вонзает в него палец, но попадает в контейнер с ручкой, и ручка вылетает. Цзян Ся понимает, что способность Ян Цина – это не исцеление или отравление, а обращение времени вспять. Затем мужчина притягивает Цзян Ся к себе и готовится напасть на него, но Цзян Ся сопротивляется, и атака попадает в ручку. Ручка неожиданно летит в сторону Цзян Ся и входит в него. Теперь у него новая способность, и он выпускает дракона, нацеленного на нападающего. Мужчине удается сбежать, и на этот раз группа Джунся выживает. На самом деле Джунся использовал ручку Ли, чтобы обмануть его, потому что он еще не знает, как пользоваться новой ручкой. Он удивлен, что кто-то осмелился убить ради ручки и нарушить закон до такой степени. Питер видит, что 2 ручки Джансяна действительно слились. Но проблема в том, что Джансяну это не нравится, потому что на него нападают один за другим. Питер думает, что Джансян должен радоваться, потому что никто никогда не поглощал сразу 2 ручки духа. Последний, кто это сделал, внезапно умер. Ян Цин вдруг вспоминает, что Джеронг просил его передать что-то Джан Ся. Там ясно написано, как вернуть ручку, не убивая при этом человека. Не понимая этого, Питер берет листок, чтобы посмотреть, и говорит, что это связано с могилой Пен. Им, возможно, придется пойти за ним, чтобы встретиться с законным главой семьи Ю, которая раньше была семьей дедушки Сюна, и понять эти слова. Джан Сян не хочет встречаться с Сюном, опасаясь, что его снова обманут, поэтому он решает пойти с Питером. Затем они разделяются. Поскольку есть 2 могилы Пен, Ян Цин и Чжу пойдут искать информацию об одном месте, а Питер и Цзиньсян встретятся с главой семьи Ю, чтобы спросить о словах на бумаге. Позже они приходят к известной достопримечательности. Питер рассказывает, что это место было основано семьей Ю. Они встречают знакомого Питера, который ведет их к главе клана. Когда они встречаются, Джан Сян с удивлением узнает, что Питер – сын главы семьи Ю. Осмотрев Джен Сина, глава клана удивляется, что у него редкий случай, когда в одном теле находятся 2 ручки. Он решает оставить Джен Сина, чтобы развить его потенциал, но Джан Сян отказывается. Питер думает, что Джан Сян просто хочет вернуть ручку в целости и сохранности, но глава клана связывает их обоих. Учитывая, что с Джунся происходит что-то странное, он не хочет, чтобы Джунся попал в руки других людей и хочет, чтобы он остался в семье Ю.
Дядя, который привел сюда Питера, считает, что вместо того, чтобы заботиться об этих духовных перьях, лучше было бы их выбросить и сосредоточиться на зарабатывании денег. Из-за этих духовных перьев один из сыновей вождя стал монахом, а судьба другого неизвестна. Но вождь упрямо хочет следовать указаниям предков. Дядя все еще думает, что Цзинься сейчас является целью для многих фракций, поэтому лучше позволить ему уйти, чтобы не навредить семье Ю. Затем вождь возвращается и отпускает их обоих, говоря, что они должны сами решать свои проблемы. Он хочет извиниться, показав Чжунсе, как пользоваться новой ручкой. Эта ручка может предсказывать будущее. Если Чжунся заблудится, он должен воспользоваться ею. Чжунся пробует и видит, что перо упало. Эта ручка потребляет жизненную силу владельца, поэтому не стоит ею злоупотреблять. Затем он понимает, что ручка переписывает стихотворение, которое дал ему Цзун. Ручка показывает ему направление, но он должен сам решить, что делать. Чжунся чувствует, что это пустая трата жизни, ведь он ничего не получает. Но Питер считает, что раз ручка так написала, то Чжунся правильно сделал, что вернул ее. Но он все еще не знает, как это сделать. Внезапно у главы клана случается приступ, и он умирает. Питер понимает, что перо в теле его отца исчезло, и он действительно умер. Внезапно это замечает служанка и думает, что они убили главу клана, поэтому убегает с криками. Питер понимает, что их подставили. Когда остальные пришли, они нигде не смогли найти Питера и Джонсию, поэтому оцепили всю территорию. Питер и Джонси уже добрались до родового зала. Питер пришел сюда, чтобы в последний раз взглянуть на родовой алтарь и провести Джонсию к потайному ходу. Питер открыл потайной ход, ведущий в туннель под особняком. Он привел Джонсию в хранилище для духовных ручек, где хранились все найденные семьей Ю ручки без владельцев. Туда можно было попасть только с разрешения главы клана. Они планировали спрятаться там, чтобы найти способ сбежать. Мисс Кин однажды пробралась сюда, чтобы украсть ручку, и сбежала незамеченной, поэтому он подозревал, что здесь может быть неизвестный выход. Чжунсе нашла выключатель и помогла им войти. Внутри было много надписей, и вдруг свет Чжунси упал на две ручки, и из них выскочили два призрака. Эти ручки реагировали на свет, значит, это были датчики против воровства. Питер знал, что эти существа чувствительны к звукам, поэтому Цзянси громко зазвенела, чтобы их обезвредить, и напала на них, чтобы превратить обратно в ручки. Он вытащил кончик ручки и спросил Питера, что тот думает о его поступке. Питер вдруг кое-что понял из его слов и начал переставлять надписи, обнаружив, что есть еще один выход. Затем он попытался сдвинуть каменный стол и нашел под ним проход. Они добрались до хранилища ручек, и Цзянси подумала, что Питеру стоит взять одну. Но он удивился, зачем Питеру ручка, если он хочет уйти. Затем они увидели следы от меча, указывающие на то, что здесь была битва. Похоже, она пыталась сбежать и использовала меч, чтобы найти выход. Следы от меча были на этой стене, поэтому Сяньси использовал магию, чтобы разрушить ее и найти выход. Они оба воспользовались этим путем, чтобы сбежать. Чжан Ся отправился к команде Янь Цина, а Питер расследовать смерть своего отца. Здесь они разошлись, Чжан Ся встретился с командой Янь Цина и остался на ночь. Чжан Ся попытался использовать свою способность предсказывать будущее, чтобы найти способ вернуть ручку, но никто не появился. Когда он подумал о Сюн, Янь Цин сказал, что ему не стоит слишком много думать о женщинах, ведь они с Чжу здесь, чтобы помочь ему. Они решили скрыть от Чжу то, что случилось с Питером. Тем временем, как только незнакомцы увидели, что Чжан Ся держит ручку, они напали на Цзян Ся. На следующее утро группа Цзян Ся прибыла в храм с гробницей, который назывался гробницей ручки. Когда они добрались туда, у Чжун Ся внезапно разболелась голова, и он увидел демона. Внезапно кто-то появился и напал на него, пытаясь выманить тебя. Девушка напала на Чжун Ся, а третий человек сказал, что они ищут кого-то по фамилии Чжан. Но Янь Цин сказал, что фамилия Цзян Ся Ла, и внезапно он оказался в ловушке барьера и превратился в ручку-призрак. Этот человек обманом заставил Янь Цина раскрыть фамилию Чжан Ся, чтобы поймать его. Чтобы выбраться, ему нужно было победить в поэтическом состязании. Тем временем Чжан Ся постоянно атаковали летающими кинжалами снаружи.
Девушка могла найти его, где бы он ни спрятался, и ее сила могла даже разрушать камни. Он создал меч и атаковал, но тот сломался, когда Джан Ся блокировал удар. Он создал доспехи, но они выдержали только 2 удара кинжала, а потом сломались. Тогда он создал туман, чтобы ничего не было видно. Но она использовала магию пера прорицателя, чтобы найти его, и атаковала. Он попытался контратаковать, но она отбросила его назад. Он призвал дракона, чтобы улететь, но она метнула копье, которое разрезало дракона пополам, и он упал. Он заметил, что ее перо может увеличивать предметы. Тем временем Янь Цин использовал свои рэп-навыки, чтобы противостоять другому человеку. Цзян Ся попытался создать меч, чтобы защититься, но внезапно она ударила по надгробию с пером-прорицателем, и оттуда появился демон, которого они видели, когда только пришли. Демон тут же напал на девушку. Она не поблагодарила его, а дала ему пощечину, и он не понял, почему за добрые дела его наказывают. Но вдруг она посмотрела на перо-прорицательницу со слезами на глазах. Брат в очках оттащил девушку, чтобы убежать, а Цзян Ся и Янь Цин тоже хотели убежать, чтобы найти Джу. Они попытались выбежать наружу, но их преследовали головы демонов. После очередного круга они вернулись туда, где был демон. Они поняли, что не смогут убежать, потому что головы демонов будут преследовать их. Им пришлось спрятаться в углу, чтобы придумать план. Брат в очках решил сотрудничать с Цзян Ся и передать силу своего пера-прорицателя Цзян Ся. Девушка показала Янь Цину, как передавать силу. Но они до сих пор не знали, что это перо может не только предсказывать. Внезапно демон начал поглощать всю энергию ненависти вокруг себя и превратился в призрака монаха. Брат в очках узнал этого монаха. Давным-давно этому монаху доверили книгу, написанную мастером Дзен. Император Тайцзун неоднократно требовал эту книгу у монаха, но тот прятал ее и лгал, что она была уничтожена во время войны. Вскоре после этого в храм пришел ученый, и они с монахом быстро подружились. Монах доверял ученому и показал ему книгу, но тот ее украл, потому что был послан императором Тайцзуном. Монах затаил обиду и стал призраком. Но даже зная это, они все равно не могли больше ждать. Внезапно Ян Цин заметил, что перо предсказаний указывает прямо на гробницу с пером, и они решили разрушить гробницу, чтобы посмотреть, изменится ли что-нибудь. И единственным человеком, который мог это сделать, была девушка, метающая кинжалы. Затем группе пришлось поспешить, чтобы добраться до гробницы с пером. Ян Цин следовал за ними и восстанавливал их по мере возможности. Цзян Сяо, Ян Цин и девушка продвигались вперед, а Ян Цин постоянно использовал восстановление. Когда осталось только одно использование, он решил применить его к девушке, чтобы у нее хватило сил разрушить гробницу с пером. Но энергия инь все еще была там, потому что урна монаха не была уничтожена. Она извинилась за свой поступок и бросила кинжал в урну, отчего энергия инь вырвалась наружу. Дух монаха все еще был там, но появилось много столбов света, которые затем полетели к ближайшему озеру. Из-под земли поднялось перо духа, и перо Либи внезапно освободилось и взлетело вверх, привлекая внимание к перу наверху. Ручка написала стихотворение и начала просвещать монаха. Он смог отпустить свою обиду и достичь просветления. В этот момент пришел дедушка Сюн, чтобы забрать новую ручку. Сюн рассказал Джунся, что дедушка специально отправил его сюда, потому что только его ложь, написанная ручкой, могла привлечь другую ручку. Он понял, что его снова обманули, и старик сказал, что ему нужно хорошо обращаться с ручкой Либая, чтобы в будущем совершать великие дела. Когда Сяожун пришла помочь Сянсе, ее просто прогнали. Он сказал, что больше никогда не поверит ни ей, ни ее дедушке. Сюну ничего не оставалось, кроме как уйти, и мужчина в костюме из семьи Цзюй, Чен Цин, тоже прибежал. Дедушка Сюна заморозил его снаружи, и теперь он собирался разобраться с Янь Цином и Джансе, чтобы забрать ручку. Но у них больше не было трубок, чтобы держать ручки, так что они могли бы забрать обе в семью Чжуге. Когда они вернулись, девушка и Чен Цин были разочарованы тем, что глава клана все еще не разрешил им убить Цзян Ся и Янь Цина, чтобы забрать ручку. Чен Цин не хотел оставлять Цзян Ся и Янь Цина в живых, опасаясь, что они раскроют секрет,
что он пытался убить кого-то в храме, чтобы получить ручку. Поэтому он решил убить их, чтобы заставить замолчать. Но когда он пришел, то увидел, что девушка, которая использовала летающие кинжалы, Ши Цзю, уже убила их обоих. Ши Цзю только что отомстила за своего учителя, которого Чен Цин убил раньше. После разговора Ши Цзю заметил что-то странное в словах Чен Цина, из чего понял, что это он убил учителя Ши Цзю. Чжан Сяо и Янь Цин тоже встали, потому что сцена, которую они только что увидели, была подстроена им, чтобы заставить Чен Цина признаться в преступлении. Ранее, когда Чжан Сяо был связан, он рассказал правду о Чен Цине, но ему никто не поверил. Поэтому он достал ручку пророчества, чтобы указать на него. Ручка сказала, что он должен умереть. Так был придуман этот план. Во время допроса Дворецкий заставил Чен Цина вытащить ручку, что могло нанести ему психическую травму и заставить его выдать информацию. Но он все равно упрямо отказывался признаваться. А потом его глаза вдруг покраснели, и он умер. Янь Цин попытался использовать свою силу, чтобы спасти его, но безуспешно. Дворецкий понял, что кто-то наложил печать, чтобы этот человек не смог раскрыть имя того, кто стоит за всем этим. И печать была настолько сильной, что даже сила Янь Цина была бесполезна. Когда они вернулись, Ши Цзю извинилась перед ним за недоразумение и поблагодарила за то, что он спас ее в гробнице с перьями. Дворецкий хотел отвезти Джунся в клан лидера семьи Джугэ. Когда он пришел, то удивился, что этот человек был довольно молод, и это объясняло, почему его предыдущая ложь перед мисс Кин была раскрыта. Он пригласил Джунся присесть и поговорить. Джунся сразу перешел к делу, сказав, что хочет вернуть ручку, но глава клана не знал, как это сделать. Поэтому он мог только посоветовать Джунся отправиться в оставшуюся гробницу с перьями и попытать счастье. Тем не менее, он предупредил Цзюнься, чтобы тот был осторожен с фракцией под названием Квантуань. Но на самом деле это были люди, которые использовали метод тренировки ручек на живых людях. Этот метод не работал, и люди, которых использовали для тренировки ручек, становились призраками и служили тем, кто их тренировал. Семья Юй и семья Цзюй когда-то объединились, чтобы бороться с этими людьми, но не смогли уничтожить их всех. Он подозревал, что разрушение семьи Юй дедушкой Цзэжуна было связано с этой фракцией Квантуань. Никто не знал, были ли у них еще какие-то зловещие планы. Тем временем мистер Уайс понял, что Сяожун все еще злится на него. Он сказал, что ему осталось недолго жить, и пообещал, что в будущем не будет строить никаких планов, чтобы навредить Цзинься. Он также сказал, что если он умрет, то она должна жить хорошо. В последующие дни Джунся и Янь Цин были приглашены в семью Джуй в качестве гостей. Днем Ши Цзю водил их на экскурсии, играл с ними в гольф, и они даже обедали за одним столом с главой клана. Но несмотря на то, что они жили в комфорте, они оба чувствовали себя неловко, как будто находились под домашним арестом. Когда они захотели вернуться в интернет-кафе, им не позволили. Вдруг в ту ночь Питер написал, что у него есть зацепка по поводу возвращения ручки, и договорился о встрече с Цзинься, сказав, чтобы он поскорее уходил из семьи Джуй. Се Юй подслушала это и решила помочь ему, потому что другие предатели тоже направлялись туда, где Питер должен был встретиться с Цзинься. Она хотела пойти туда и разобраться с ними, поэтому она решила помочь им обоим сбежать. Она провела их к задней двери, которая была менее охраняемой, но там стояла смена. Он пропустил всех троих, но они тут же вернулись обратно. Они попробовали снова, но их постоянно телепортировало обратно. Тогда они поняли, что старый повар их обманывает. Ян Цин бросился на него с кулаками, но вместо этого ударил стену. Они поняли, что каждый раз, когда повар топал ногой, он мог телепортировать людей на 180 градусов. Поэтому они решили разделиться на 3 группы. Повар топнул ногой, и они оказались в 90-нам положении. Но как только он понял, что одного человека не хватает, Ян Цин ударил его по затылку, потому что тот стоял неподвижно и не был телепортирован. Затем они сели на поезд и взяли такси до места встречи. Вдруг им позвонили из больницы и сообщили, что Питер в реанимации, а у водителя такси был заказ в месте встречи, который они выбрали заранее. Поэтому Ши Цзю и Ян Цин решили пойти туда, а Чжан Сяо поехал в больницу, чтобы узнать о состоянии Питера. Позже он встретил Питера в больнице. Как только Питер очнулся, он рассказал о ходе своего расследования и узнал, что его дядя был тем, кто планировал убить его отца, чтобы захватить власть в клане.
После дальнейшего расследования он выяснил, что семья Цзи тоже была замешана в этом и сотрудничала с третьей стороной. Однако Джунся знал, что члены семьи Цзю, о которых говорил Питер, были предателями, и когда Питер отправился на место встречи, чтобы провести расследование, его, к сожалению, подстерегли и серьезно ранили. Люди, которые устроили на него засаду, были очень сильными. Ши Цзю и Ян Цин беспокоились о Чжан Ся. С другой стороны, они видели, что все люди, которых семья Чжугэ послала разобраться с предателями, были убиты. Ши Цзю решила отомстить за своих товарищей по клану, поэтому Си и Ян Цин пошли дальше. Цзян Ся позвонил Ян Цину, чтобы предупредить его, но тот был слишком занят и не заметил звонка, из-за чего Цзян Ся забеспокоился, что они зашли слишком далеко. Они спрятались в углу и увидели, как дворецкий и мужчина в очках столкнулись с двумя предателями из семьи Чжугэ. Один из них использовал пятицветную ручку, а другой был связан со всеми предателями семьи Чжугэ. Эти двое хотели, чтобы дворецкий присоединился к ним, но он решительно отказался. Чжан Ся спросил Питера об опасной силе предателей, и тот сказал, что это монстр. Ян Цин понял, что этим монстром был Чжэн Хэ. Человек, который использовал пятицветную ручку, испугался, когда дворецкий начал атаковать. Он позволил Чжэн Хэ напасть, но дворецкий отбросил его в угол. После этого дворецкий использовал свою силу, чтобы удержать Чжэн Хэ на месте и подбросил его в воздух, а затем ударил о землю. Во время боя он пытался понять, кто управляет Чжэн Хэ. Он нашел нить, ведущую к человеку с пятицветной ручкой, и бросился к нему. Но мужчина Мэй Чжэн Хэ вернулся, чтобы отразить атаку. Ши Цзю хотела выйти, но Ян Цин остановил ее и посоветовал сначала составить план. Пользователь пятицветной ручки намеренно показал свою слабость, чтобы заманить дворецкого в ловушку. В этот момент он влил в Чжэн Хэ еще больше магии, заставив его мутировать дальше. Дворецкому все же удалось одним движением отбросить Чжэн Хэ назад, но сопровождающий его мужчина воспользовался своей способностью превратиться в призрака и напал на дворецкого. Ши Цзю и Янь Цин были вынуждены раскрыть себя, чтобы разобраться с ситуацией. Однако, прежде чем они успели добраться до дворецкого, пользователь пятицветной ручки уже взял его в заложники, угрожая им обоим, чтобы они остановились. Ши Цзю использовала силу своей ручки, чтобы создать оглушительный звук, а Янь Цин воспользовался моментом, чтобы ударить пользователя пятицветной ручки, заставив его закашляться кровью, и попытался исцелить дворецкого. Но Чжэн Хэ оттолкнул его и напал на него. Ши Цзю пришлось разбираться с пользователем призрачной ручки, а Си и Янь Цин вскоре были побеждены. Хотя у Янь Цина были способности к исцелению, их хватило только на то, чтобы сбежать. Однако он смог исцелить дворецкого и Ши Цзю, и в это же время появился Чжан Ся. Он узнал в призрачной ручке мистера Ли, человек, о котором мистер И краткое солгал ему, был бывшим главой клана Чжугэ. Он знал, что мистер И краткое должен быть где-то поблизости. Он также был зол, что они втянули в это дело обычного человека, такого как Чжэн Хэ. Как только он собрался драться, мистер Ли использовал магию, чтобы вырубить троих людей, которые были с ним. Он сказал, что наложил заклинание, из-за которого они постепенно теряют жизненные силы. Теперь, если Джунся не отдаст две ручки, эти трое умрут. Джунся не знал, как вернуть ручки, поэтому мистер Ли показал ему дорогу, сказав, что раньше здесь была могила, где оставляли ручки, но во время войны она была разрушена. Однако человек, который создал эту могилу, нарисовал 4 драконов, которые охраняли это место. Этими драконами были 4 синих каменных столба позади дворца. Он должен был пойти и нарисовать им глаза, чтобы они снова открылись. Чжунся не был уверен, что после того, как он получит ручки, он пощадит остальных троих, но сейчас у него не было выбора. Когда он уже собирался уходить, владелец пятицветной ручки хотел навредить 3 бессознанием людям. Поэтому Цзинься обернулся, но тот сильно его избил. Он не мог сопротивляться. Мужчина подумал, что он жалок, потому что его обманывают один за другим. Цзинься не мог действовать опрометчиво и навредить 3 людям без сознания, поэтому ему пришлось пойти с ними к 4 каменным столбам. Затем он нарисовал глаза на всех 4 и успешно освободил 4 драконов. Они создали формацию и открыли врата. Цзинься вошел внутрь и оказался в небесном царстве.
Те, кто остались снаружи, думали, что он наверняка умрет там, и когда это случится, им нужно будет просто войти и забрать ручки, а потом разобраться с теми тремя снаружи, чтобы забрать и их ручки. Тем временем Цзинься окружили 4 дракона, но вышел высокий монах и поприветствовал его. Он сказал, что он и есть Хуэйсу, который создал могилу для ручек, но не Хуэйсу. Так что Цзянься был и лжецом, и не лжецом. Он не считал себя Хуэйсу, потому что был просто душой, обитающей в этом месте. Он провел Чжунсю внутрь и предложил ему воды. Когда Чжунсю выпил ее, все его раны зажили. Чжунсю знал, что те двое снаружи обманом заставили его прийти сюда, чтобы разобраться с 4 драконами вместо них. Но эти 4 дракона уже давно охраняли это место, и только монах и 4 дракона могли сюда войти. Чжунсю хотел попросить у монаха 3-е перо, чтобы справиться с ними и спасти людей. Но монах подумал, что даже с 2 перьями он не был достаточно силен. Но Чжунсю все равно хотел рискнуть своей жизнью, чтобы спасти тех 3 снаружи. Однако Цзинсю был готов рискнуть своей жизнью, лишь бы спасти тех 3. Но монах сказал, что здесь нет духовных перьев. Он был свободен всю свою жизнь, но когда он был на грани смерти, хозяин гробницы перьев пришел за ним и заставил его превратить свой дух в перо. Но он отказался и отправил свою душу сюда. Цзинсю понял, что это было просто место, где монах мог спокойно отдохнуть, а не настоящая гробница перьев. Он заметил, что стихи Ли Бая тоже были переписаны здесь. Если бы он смог понять стихи, то понял бы истинную силу пера Ли Бая, поэтому он попросил Хуэйсу о помощи. Снаружи пользователь пера 5 цветов заскучал и хотел развлечься с Ши Цзю, но Янь Цин его прогнал. На самом деле Цзинсю дал Янь Цину четки Питера в качестве оберега. Он знал, в чем разница между ним и его противниками. Поэтому он решил отдать ручку Янь Цину, потому что тот мог изменить ситуацию. Он быстро вылечил 2 других и дал время Чжан Сяо. У Хуасу был способ помочь ему обрести истинную силу ручки Ли Бая, которая заключалась в том, чтобы слиться с телом Джонни и передать ему свои знания. Но если бы он исчез, иллюзия бы рассеялась, и Джонни не смог бы вернуть ручку. Сейчас у Джонни было 2 пути – сражаться с 2 снаружи или попытаться безопасно вернуть ручку. Но Цзянши был взрослым, а взрослые не выбирают, они делают и то, и другое. Снаружи все 3 разделились, чтобы сражаться. Сью Цзю разобрался с Чан Хи, Янь Цин сражался с мистером Ли, а Дворецкий с пользователем 5-цветной ручки. У Дворецкого было явное преимущество, когда он сдерживал пользователя 5-цветной ручки. Но Янь Цин оказался в невыгодном положении против мистера Ли. Он был вынужден бросить грязь ему в лицо, но мистер Ли надел маску призрака и бросился в атаку. Янь Цин получил удар по руке и был поражен энергией призрака. Когда мистер Ли нацелился на Дворецкого, Янь Цин встал на его защиту. Им пришлось снова собраться вместе. Но Цзинши вышел из иллюзии. Мистер Ли понял, что забыл о связи между Хуюй и Ли Баем. Поэтому он бросился в атаку, прежде чем Цзинши успел что-то сделать. Но Чжан Сяо уже начал читать стихи и придумал ложь. Ли Бай взял ручку, и 3 противников отступили. Чжэн Хэ был под контролем Ли Бая и потерял сознание. 2 других напали вместе, но Ли Бай нарисовал дракона, который блокировал все их движения и контратаковал. Затем Чжунся написал стихотворение, которое окружило их обоих и поразило в самое сердце. После победы Чжунся вспомнил о своем обещании Ха. Теперь ему понадобится его знание, чтобы сражаться, и в какой-то момент он поможет Янь Цину развить его способность поворачивать время вспять и вернуть Хьюису, чтобы тот помог ему вернуть ручку. Он увидел, что его друзья в безопасности. Янь Цин только что восстановил 1 палец, поэтому сразу же им воспользовался. Цзинься допросил мистера Ли о его хозяине. Он не мог говорить, потому что знал, что умрет, но внезапно у него появились симптомы, похожие на те, что были у главы семьи Я перед смертью. Пользователь 5-цветной ручки воспользовался моментом и сбежал, а мистер Ли успел только произнести имя Хам Труонг. Чжан Сяо вспомнил, как его учитель-китаец говорил об этом, когда навещал Чжан Хэ в больнице. Тогда он заподозрил, что все это было подстроено его учителем с самого начала, и просьба найти ручку была первым шагом в этом плане. На этом заканчивается 1-я часть фильма.